небес кен сотел кандистан. Эндер кан, эчи клод истендер апьюдус кансус гал. Эчи килгот кушен дарби апоркитан десто плейдай каброшен дарби ликин дарби липер модис камбитон билкен де прамбас кен де глок найшикин де бредистан. Энде кроки карбат, эчи кто шо год песесер кадес тесте лорте барт кюдору пейт подобли скетер кандис копле кедер шкаби деке лекер куду прамдис капдес шайн де дару год эли кур кадес штет адек ескор кола пиадес сотер ба айцела прокорте бабир порки даби абью поркин дайабол кипер бол май париот кембар панде сете колдер канде бесе талабор пей панде вор ми адекадор кед дерки локра баджи кеду брете талбар бот эде горба прады степра броми калкер май бо чекел гара витот лангоры кистандо эли кермадес кепра мадес калагор али киру граба скида пледа рабора кеду браба стера гол айле перо балаборе бери геру бредес гад али геру глория гарду аджедер геп Ай, бребра, боке, зеро, клоке, бармо, чепле, право, сера, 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 сера. Yeah.
наши сердца в ходатайство. Пропитай, пропитай, пропитай. Возьми нас в твое ходатайство. Возьми нас в ходатайство. Возьми нас в ходатайство. Возьми нас в ходатайство. Возьми нас в ходатайство. Сердце ходатайство идет за тобой.
истину, Он применит тебя с собой. Ради любви, ради любви. Прославление. Господь говорит, что я изолью дождь на землю. И высвобождайте слова благословения на землю. И я пришел судить землю. И это шло, я сначала не понял, я думал, это шло именно за Ялту. А потом пришло откровение, именно понимание, именно за Израиль. И потом говорится, Бог говорит, ликуйте, цари Израиля, что спасение пришло, спасение идет. Я очень это переживала в своем сердце, и у меня просто Израиль, он просто, ну, знаете, мы не можем понять Божье сердце за этот народ, но наша молитва, и я думаю,
думаю, что вы все будете согласны, чтобы Бог открыл свое сердце к этому народу и вложил в нас это ходатайство, это мощное оружие, это пик хвалы, это просто. Даже не хватает выразить, но это такой мизер, то, что мы сейчас это вот чувствуем, но у Бога есть больше, у Бога есть намного больше. Да, Господь. Спасибо тебе, Господь, за твой народ, который ты избрал издревле, Господь, через который ты принес благословение на эту землю, Господь.